мастерская разработала и изготовила каминную дверку гильотинного типа. Мы эту модель уже освоили и запустили серийное производство. Сейчас еще проходят технические тесты, но буквально уже с февраля месяца мы готовы принимать заказы на дверки по индивидуальным размерам с подъемным механизмом. В принципе, конструкция дверки, она стандартная, такая же, как используется во многих каминных топках ведущих европейских производителей. Функционал — это подъем дверки вверх, это боковое открытие дверки для чистки стекла. В данном случае дверка очень большого размера, она изготовлена для нашего клиента под заказ, по спецзаказу, была разработана нами и воплощена в металле. Наша каминная дверка гильотинного типа, как и подобает всем качественным каминным дверцам, имеет функцию чистого стекла. В качестве самого обзорного стекла мы используем очень проверенное нами на тестах японское стекло Neo Keram Glass, которое выдерживает и шоковые перепады температуры, и имеет очень высокий термический порог. 800 градусов для нее не проблема. Было доказано нами в нашем камине. Поэтому в своих дверцах мы используем очень качественное стекло.